Благодаря тому, что здесь есть прекрасные условия, врачам удается выхаживать этих детей. И когда они достигнут нужной массы, их выпишут вместе с мамочкой домой. Крохотные, беззащитные, вокруг них крутится весь мир. Сегодня праздник у детей, и мы их поздравляем. Оборудование мест массового отдыха, развертывание сезонных спасательных постов, обучение плаванию населения и прежде всего детей. Меры обеспечения безопасности людей на водных объектах в период проведения купального сезона обсудили на совещании Совбеза. Этот год чемпионат мира в августе. И для нас важно, чтобы посмотреть больше соревнований, чтобы опыт других стран увидеть. А им летать охота. В Сунжинском районе Ингушетии сегодня стартовал международный турнир по парашютному спорту на точность приземления. О проведенных благотворительных акциях ко Дню защиты детей главе региона доложила детский омбудсмен Зарема Чекиева. Мне понравился мультик. Я еще сюда приду на другое кино. О том, как Фердинанду пришлось отстаивать миролюбивые убеждения, сегодня узнали детки из малоимущих семей. Мультфильм о добром быке покорил. Это новости 24. Добрый вечер. Сегодня во многих странах отмечается Международный день защиты детей. Праздник, вызывающий у взрослых светлые воспоминания о детстве, наполненном теплом и счастьем. Это память о мире без зла и тревог, согревающая нас всю жизнь. С такими словами обратился к ребятне глава Ингушетии на своем официальном сайте. И где, как не в перинатальном центре, ощущается зарождение жизни, здесь каждое новое биение сердца – это напоминание о благополучии и развитии самого народа. О буднях стратегического для демографии объекта расскажет Ирина Цычуева. Крошечные ножки, крошечные ручки. Эти дети родились 21 мая. Это двойня, брат и сестра. Благодаря тому, что здесь есть прекрасные условия, врачам удается выхаживать этих детей. И когда они достигнут нужной массы, их выпишут вместе с мамочкой домой. Брат и сестра родились низкой массой тела. На двоих они весят килограмм 500. В специальных кюветах, где созданы все условия утробья матери, дети набирают необходимые граммы. Все малыши, которые родились раньше положенного срока, непременно попадают в отделение интенсивной терапии недоношенных. В основном здесь частые гости двойни. В месяц раз, там двойни бывает. Но в этом месяце у нас, конечно, перебор. 8 двойн. Из них только 2 двойни недоношенные. Вот остальные двойни, 6 мы уже выписали, значит, в хорошем удовлетворительном состоянии. Сейчас выхаживаются 2 двойни у нас, но они тоже с положительной динамикой идут. Вот. И еще 1 двойня есть, которая скоро собирается домой. В кювезе поддерживается постоянная температура и влажность воздуха. С помощью многочисленных труб и проводов малыш присоединен к мониторам, капельницам и другим аппаратам, контролирующих пульс, температуру и дыхание. Здесь же рядом врачи проводят детям с ярко выраженной желтизной кожи специальную светотерапию. Ее осуществляют тоже в кювезе. Новорожденному на глазки надевают плотную повязку, чтобы защитить сетчатку глаза. Особая терапия здесь – присутствие рядом мамы. Такая атмосфера, по словам врачей, помогает поправляться быстрее. Хотя они и крошечные, и беззащитные, заботятся о них лучшие препараты и внимательные врачи. Инкубаторы для выхаживания новорожденных, где, значит, температура оптимальная для каждого срока создается, влажность создается, подводка кислорода, мониторирование всех основных параметров жизненных важных функций. Вот. Медперсонал, который обучены пользоваться этими аппаратами, кювезами и мониторами. Вот. Имеется штат, в штате имеются хирурги. Давай будем сейчас одеваться. Маленькая Хава родилась массой 800 грамм на 25-й неделе. Мама признается, такую кроху она еще никогда не видела. С первых дней жизни малышка под присмотром врачей в специализированной палате, где она наедине с матерью. Ее вес под контролем держат неонатологи. Очень через много болезней, преодолели очень много болезней. Это, конечно, я могу сказать, в первую очередь по воле Аллаха, а также, соответственно,
из-за помощи, за усердие, труд и профессионализм наших врачей, конечно. Большинство палат одноместные, созданы условия для того, чтобы мама с ребенком чувствовали себя как дома. Оборудованы кнопки вызова врачей, кроватки детей со специальным подогревом. Дети рождаются с низкой, очень низкой и экстремально низкой массой тела. Но есть и те двойняшки, которые рождаются с нормальным весом. Как, к примеру, Катиевы. Брат и сестра уже скоро поедут домой. У нас от 5-й беременности, 5-х родов, мальчик и девочка. Мальчик с весом 2,500, а девочка чуть побольше, 3,200. А эти условия, почему они в таких кроватках лежат? Они у вас оборудованы, это подогревы? Что это? Да, это кроватки с подогревом. У нас дети на фототерапии, у них специальная лампа от желтухи. И чтобы они не охлаждались, мы кроватку с подогревом делаем. Материнство и детство – особое направление здравоохранения. Благодаря открытию перинатального центра, где созданы мировые стандарты оказания помощи, региону удалось сократить младенческую смертность почти на четверть. Увеличились и показатели рождаемости. Отношение к детям у ингушей всегда было особенное. Ведь дети – это цветы, которые украшают нашу жизнь и придают ей смысл. Рина Сычоева, Адам Далаков. Новости 24. Сегодня во всем мире отмечается и День родителей. Праздник был провозглашен на 66-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН и с 2013 года празднуется ежегодно в первый день лета. Его цель заключается в том, чтобы напомнить жителям планеты об общечеловеческих ценностях, защитить и утвердить эти ценности как основу прочной и нравственной семьи. Родители во всех частях мира, независимо от их расовой, религиозной, культурной, национальной принадлежности, являются основными воспитателями и учителями своих детей, готовя их к счастливой, полноценной и продуктивной жизни. Ну и неважно, чего им, родителям, это будет стоить. Бессонных ночей, переживаний, обид. Все эти заботы воздаются с лихвой. Глядя на семью Магомеда и Айны Шанхоевых, в этом нисколько не сомневаешься. Многочисленный состав их четы вызывают улыбку у всех. 8 дочек и прекрасный долгожданный сыночек. Зарема Ивлоева пересчитала. Я Мака, мне 25 лет. Мы двойняшки. Я Натифа, она Хадь. Меня зовут Мадина, мне 16 лет. Меня зовут Хала, мне 14. Меня зовут Алима, мне 10 лет. Меня зовут Милана, мне 7 лет. Мне 5 лет. И Амин. Ему 5, и он пока единственный наследник в семье. В доме Шанхоевых всегда шумно и весело. В этот теплый семейный праздник родителей дома нет. Выехали на иногороднее лечение. Несмотря на то, что в доме много малышей, мама всегда спокойно выезжает, зная, что на старших дочерей можно положиться. Двойняшки шутят, что утро в многодетной семье тихим и добрым не бывает. Наше утро начинается в 7 часов, утро мамы. Сначала она отправляет папу на работу, затем отводит детей в садик. Старшие девочки идут в школу, которые за нами идут. Потом встречаем тех, кто ушел утром в школу, потом отправляем других. Мы со своей двойняшкой взяли ответственность за дом, за уборку, готовку и так далее. Старшая дочь Мака в свои 25 тоже мама 3 детей. Теперь ее младший брат и старший сын – ровесники и лучшие друзья. Амир и Тимирлан приходятся друг другу дядей и племянникам. Ребята вместе ходят в детский сад и даже разговаривают на каком-то своем, понятном только двоим, детском языке. Кто сильнее? Наверное, став матерью, я только начала понимать, сколько сил надо вложить в ребенка. Я очень благодарна своему отцу и маме. Это большой труд, большая нагрузка на них. Столько времени надо тратить, имея столько детей. Большого материнского сердца хватает на всех. Маме Айне 48. В молодости она работала швеей, а после замужества женщина полностью посвятила себя детям. Отец Магомед Шанхоев много лет работал автоэлектриком. Пока родителей нет дома, за детишками присматривает и тетя. Они такие активные, такие сплоченные, такие дружные, понимающие друг друга. Вот нет, чтобы они друг друга обижали там или еще что-то. У них в семье такого нет. И поэтому я очень благодарна, что Всевышний дал нам такой дар. В
Все дети хорошо учатся в школе. Родителям часто присылают благодарственные письма и грамоты за воспитание детей. А Мадина Шанхоева нашла еще и дело для души. Девушка занимается вокалом в местном ДК. Быть многодетными родителями – это значит отдавать колоссальные силы на их воспитание. Это моральные и материальные трудности. Но каждый родитель убежден, что настоящее счастье в больших и дружных семьях. Зарима Ивлоева, Рахман Цуров, Новости 24. В майском рейтинге «Индекс власти», подготовленном аналитическим агентством «Давыдов Индекс», Юнусбек Евкуров улучшил свой показатель на 2 пункта. Учитывались профессиональная репутация, аппаратно-лоббистский потенциал, значимость курируемой сферы, возраст, наличие крупных успехов. Среди значимых событий с участием главы республики в мае значится празднование Дня Победы в Магасе, участие в инаугурации президента России Владимира Путина, во Всероссийской партконференции «Единой России», в открытии фестиваля «Российская студенческая весна» в Ставрополе, в юбилейном Международном молодежном форуме «Торги» на территории Ингушетии. Также Евкуров вместе с главным муфтием России Равилем Гайнуддином в мае принял участие в вечере Ингушетии в шатре Рамадана в Москве. Помимо этого, по поручению руководителя региона в мае в Сирии прошла масштабная гуманитарная акция. В этом же месяце из республики в САР была направлена очередная группа военнослужащих батальона военной полиции. В конце месяца делегация Ингушетии приняла участие в Петербургском международном экономическом форуме, в ходе которого были подписаны 9 соглашений, в том числе с инвестором из Индии. Помимо этого, на полях форума состоялись переговоры главы региона с шейхом Бахрейна, специальным представителем премьер-министра и правительства королевства Салманом бин Халифа аль-Халифа, по итогам которых были достигнуты предварительные договоренности о сотрудничестве. Ко Дню защиты детей мы еще вернемся. А сейчас к другим темам. Под председательством Юнусбека Евкурова состоялось заседание Совета безопасности Республики. Обсудили меры обеспечения безопасности людей на водных объектах в период проведения купального сезона. Заместитель начальника управления МЧС по республике Рашид Чепанов сообщил, что в период с 2013 по 2018 годы на водных объектах республики произошло 18 происшествий, связанных с гибелью людей на воде. Он отметил, что основные усилия необходимо направить на создание инфраструктуры безопасного отдыха населения на воде. Глава Ингушетии подытожил, что в целях обеспечения безопасности людей в местах массового отдыха людей в период проведения купального сезона необходимо усилить контроль по соблюдению условий и требований. Юнусбек Евкуров сделал акцент на обучении плаванию населения, особенно детей в местах массового отдыха. Также руководитель региона сказал, что в ближайшее время посетит пруд в Карабулаке, где будут наглядно продемонстрированы необходимые меры по обустройству мест купания и отдыха населения на водоемах. Основные усилия необходимо сосредоточить на создании и реформировании инфраструктуры безопасного цивилизованного отдыха населения на водных объектах, на оборудовании мест массового отдыха, развертывание сезонных спасательных постов, обучение плаванию населения и прежде всего детей, заблаговременном осуществлении мер, направленных на предупреждение и уменьшение рисков гибели и травматизма людей на воде. В соответствии с планом мероприятий по подготовке и безопасному проведению купального сезона на водных объектах республики в 2018 году министерством, ведомством и органам местного самоуправления было поручен ряд мероприятий. Основными из них являются определение мест массового отдыха людей на водных объектах республики и назначение ответственных лиц за состояние безопасности на воде. К началу купального сезона было необходимо оборудовать места массового отдыха населения, 5 мест всего по республике. Мы должны увидеть результат. Сколько вы обучили по году или там, по кварталу, или еще зимой, летом, мы ушли летом на открытых водоемах. Изучите это. Там. Сухую можно плавать, и так можно плавать, но детей надо научить. И чем больше детей будет знать плавание, тем меньше у нас шансов, что они потонут. Или будет несчастных случаев. Обратите на это внимание. Это первое. Второе. По местам массового отдыха. Совету безопасности проверить протокольное решение, до глав довести, и представитель правительства, посмотрите его себя, запишите, и внесите это в протокол совещания, заседания Совета безопасности. Проект сейчас делать, буквально там, эскиз, не проект, а эскизный. Взять один пруд, Малгобекский, это Карабулакский, и просто сделайте там
все должностные лица там должны поработать. В том числе и фонд поддержки малого и среднего предпринимателя, Министерства экономики. Там как раз народ собирается. Народ там будет собираться, если площадки выделить для предпринимателей. Кто-то шашлыки делает, кто-то там мороженое продает, кто-то еще. Ну, что на пляже обычно бывает. Это все надо организовать. И примерно показать и проверить, посмотреть, сколько это в сумме выйдет благоустройство этой территории. Прокуратура Ингушетии предупредила организаторов массовой протестной акции, которую планируется провести 2 июня на центральной площади столицы республики Магасе, о недопустимости нарушения закона. Региональным отделением Всероссийской политической партии «Интернациональная партия России» 22 мая этого года в правительство республики подано уведомление о проведении в субботу в Магасе митинга с требованием внести изменения в законодательство, регламентирующее избрание главы республики. Прокуратурой проведена проверка по поступившим сведениям. Установлено, что с правительством республики проведение митинга не согласовано в связи с выявленными нарушениями республиканского законодательства при организации упомянутого мероприятия, о чем 25 мая был уведомлен председатель регионального отделения указанной партии. Нарушение установленного порядка организации либо проведения собрания, митинга, демонстрации, шествия или пикетирования, которые предусмотрено наказание для физических лиц в виде административного штрафа до 300 тысяч рублей, или обязательной работы до 200 часов, или административный арест на срок до 20 суток. Для юридических лиц штраф до 1 миллиона рублей. В правительство республики поступило заявление о проведении митинга на площади Согласия от группы граждан, на которой правительством принято решение о недопустимости проведения такой акции, и данное мероприятие не согласовано. Также в соответствии с федеральным законом прокуратурой Республики Ингушетия вынесено официальное предостережение лицам, готовящим данный акт, а также органами внутренних дел каждому из организаторов данного несогласованного, несанкционированного действия вынесено официальное предостережение о недопустимости несогласованных, несанкционированных органами государственной власти действий, которые могут повлечь какие-то последствия. В связи с чем хотел бы предупредить организаторов данного несогласованного действия, акции, которые планируют 2 числа проведение митинга на территории города Магас, что данное мероприятие правительством Республики Ингушетия не согласовано, в связи с чем невозможно проведение данной акции. Поэтому просил бы всех граждан не поддаваться на провокации. Митинг жиреш бош нахцар тахнах арбош нах кеспар махамдат царилдер. Мисна буцар кеспер. Ве мохтуа беш войлик барт беш. Войлик эди хан хоз гулук лилдер. Вейлди хан иш шамар сыдусиш. Har sıgud hayan doğdu iş çamı kuanı geyni ganzı mollak çudi hani jottul diye jlatır da veykam diye hani mıçavali derji vali da derji vesiydi sudeçi sıduajdı amyar sıdusir zhar haduçdu amyar ehdi hani kuan jottul diye derketi ketir adl boğloj diye hani niyah bizim bili besi diye hani az adl boğ bakşnah adl boğ habibbi общественный порядок лориги niyah diye hani marşal lorigi zlori todi kırdalıjdı das diye sanin diz yani vukan diz yani твой должностной функции, жицефункции, они, соответственно, в рамках российских законов, бог хабяб, бог беб, нах, дихердер, бог уша их целуешь, кесты цедите, шаш, цетишаш белха, цахат, шаман, цезуми, их и цуухуш, дук кодихан, хадидиш, квач диш, дикамаш две, дук кодихан, дизели, балаш две, дук метиг живей, شويهمش قواتش دي شويهمش حاجة شويهم نيسي حاجة حاجة دادو غرباء أخي ترسم دا شيء دي هنا قيت ميديا كوي قمن دي زوم سخيلت وي قمن مودر سخيلت وي مخ وربي وي مخ برت دوش سقم دوش سندي هندي داخل داخل سني خوزغو خش ديلدر دا هيدو مش دي هندي مخ وقت بير دا نيزلو بين.
Сейчас проинформируем о стоимости продуктов питания в преддверии надвигающегося марха. Что там с ценовой политикой на торговых точках, каким образом ведется мониторинг цен компетентными органами, расскажет Ната Ивлоева. Половина священного месяца Рамадан уже позади, а значит, потихоньку можно готовиться к мархаш. И, как правило, каждая хозяйка хочет удивить гостей богатым разнообразием блюд. Но порою на стол уходят десятки тысяч рублей, так как стоимость продуктов на рынке в преддверии праздника конкретно возрастают. Чтобы разобраться в ценовой политике, на рынках сотрудники различных организаций практически ежедневно проводят мониторинг цен. На снижение, потому что я свое наоборот, снижение. Стараемся, махибет, стараемся. И вот проблема, с которой контролерам приходится бороться, постоянно на ящиках не указана стоимость товара. Согласно действующему законодательству, пункту 19 постановления правительства Российской Федерации, на каждый товар продавец должен устанавливать именно ценники. В случае, если они все-таки отсутствуют, в отношении данных лиц Управление Роспотребнадзора выносит постановление об административном правонарушении согласно отсутствию данной информации, именно ценников. Стабильные цены пока только на мясо. Все как положено. Говядина 280, баранина 300. А вот овощи и фрукты стоят по-разному. А апельсины почем? А это? Сколько стоит? Еще недавно ценовая ситуация на рынке была гораздо хуже. Помидоры стоили в среднем 130 рублей за килограмм, а в некоторых торговых точках стоимость была завышена аж до 150. Болгарский перец по 250, а огурцы по 55. Сейчас же цены на овощи снизились. Сказать по Назране. Там несколько рынков, так как город Назрань, он более обширный, большой. На некоторых рынках получается дешевле. На крытом рынке есть оптовые рынки, есть розничные рынки. Там, да, цены разница варьируются от 10 до 15 рублей. Контролеры торговых точек на рынке часто выходят и сами, чтобы проверить стоимость продуктов. Ну а если продавцы все-таки завысили цену, то они проводят с ними разъяснительную беседу. Наоборот, цены же просто с эргях. Я не знаю, на протяжении всего месяца Рамадан в Ингушетии проводятся сельскохозяйственные ярмарки, на которых жители могут купить необходимые продукты по низким ценам. Но тем не менее на рынках по сравнению с прошлыми годами продукты подорожали незначительно. И все это благодаря проводимому мониторингу цен. Ну и, конечно же, то, что все понимают, что священный месяц Рамадан – это время милости и взаимопонимания. Ната Ивлоева, Рахман Суров, Новости 24. Напомним, что в период священного месяца Рамадан распоряжением правительства Ингушетии функционирует оперативный штаб по вопросам газа, электро- и водоснабжения. С 15 по 29 мая в штаб поступило 180 обращений граждан. На перебой электропередачи пожаловались 65 раз. Основная часть заявок поступила с 25 по 26 мая по причине неблагоприятных погодных условий. Ливневый дождь и ветер с порывами спровоцировали аварийные отключения. Основные мероприятия по восстановлению электроснабжения были завершены в течение часа. К аварийно-восстановительным работам привлеклись 13 бригад в составе 42 человек и 9 единиц спецтехники. Приняты меры по повышению антитеррористической защищенности энергообъектов. Утверждены график дежурства руководящего состава. Мобилизован технический персонал структурных подразделений. В режиме повышенной готовности находится 7 дежурных бригад. Это еще не все новости. Сразу после рекламы вы увидите. О проведенных благотворительных акциях ко Дню защиты детей главе региона доложила детский омбудсмен Зарема Чихкиева. О том, как Фердинанду пришлось отстаивать миролюбивые убеждения, сегодня узнали детки из малоимущих семей. Этот автомобиль может стать твоим. Соверши покупку от 5000 рублей в Поиск.com и получи свой шанс выиграть автомобиль и другие ценные призы. Акция действует по 21 июня 2018 года. Подробности в магазинах Поиск.com. Назрань, улица Евлоева, 41.
Продолжаем. Столица Ингушетии выиграла конкурс и получит 30 миллионов рублей для благоустройства общественной территории. Магаз вошел в число победителей первого всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды в малых городах и исторических поселениях. Деньги пойдут на реализацию проекта «Общественная территория», прилегающая к площади Алания. Всего в числе победителей насчитывается 44 субъекта России. 60 победителей определены в категории «Малые города» и 20 в категории «Исторические поселения». Победители конкурса получили субсидии из федерального бюджета в размере от 30 до 100 миллионов рублей, в зависимости от численности населения. Из почти 450 заявок в конкурсной комиссии было отобрано 198 работ. Список победителей был сформирован по итогам голосования экспертов в рамках третьего этапа конкурса очных публичных защит проектов, которые прошли 26-27 мая в РАН-ХИКС при президенте России. Итак, Международный день защиты детей в Ингушетии отмечают во всех населенных пунктах республики. Об этом в ходе рабочей встречи Юнусбеку Евкурову сообщила уполномоченный по правам ребенка при главе республики Зарема Чехкиева. По ее словам, во всех муниципальных образованиях проходят благотворительные мероприятия с концертами для детей и с участием детей, а также раздачей подарков. Зарема Чехкиева доложила об акции «За улыбку детей», которую Офис уполномоченного по правам ребенка провел вместе с меценатами. По итогам встречи руководитель региона дал ряд поручений и определил сроки их выполнения. В частности, глава напомнила о шатре Рамадана, который пройдет в республике в понедельник, 4 июня. Для участия в благотворительной акции со всех населенных пунктов в амфитеатр Назрани привезут порядка 200 детей. И детскому омбудсмену будет необходимо совместно с оргкомитетом обеспечить юным гостям хорошие эмоции, познавательное путешествие и максимум внимания. Акция «За улыбку детей» прошла сразу в нескольких населенных пунктах Ингушетии. Напомню, она была организована Офисом уполномоченного по правам ребенка вместе с меценатами. Навестили 74 семьи, среди них малоимущие, семьи погибших сотрудников МВД и дети-инвалиды. Хади Бекбузарова расскажет. Рашидбек Даурбеков – единственный ребенок в семье. Родился мальчик через 3 дня после смерти отца и назван его именем. Сотрудник МВД Даурбеков был убит в 2008 году. Оставшись без мужа, Хади Бекова занялась воспитанием сына одна. Юноша понимает, что он единственная поддержка для матери и усердно занимается учебой. Как отмечает бабушка, Рашидбек окончил 3 класса на отлично и в дальнейшем хочет стать военным врачом. Также увлекается спортом и изучает религию. А эта семья на попечении аппарата уполномоченного по правам ребенка уже давно. Живут они тоже без кормильца. У матери не получается самостоятельно обеспечить 5 детей. И поэтому практически все свое время они проводят в реабилитационном центре. И только в выходные приезжают домой. Если другим детишкам вручали небольшие презенты, то семье Манкиевых привезли самое необходимое – продукты питания. Это мука, масло, макароны, сахар, крупы, а также фрукты и овощи. На 1 сентября в рамках акции также посетили дом на Костхоевых. В этой семье 2 детей. Султан – младший ребенок и единственный сын. Сейчас ему 7 лет. В этом возрасте дети оканчивают 1 класс. Но из-за недуга мальчик не может учиться со своими сверстниками в школе. Вместо этого он посещает врачей в поликлиниках и реабилитационном центре. Как рассказывает мама, у него есть свои интересы. А больше всего Султан любит рисовать. Поэтому сегодня ему подарили раскраски и фломастеры. Мы попытались прихватить максимальное количество детей. Это дети-сироты, дети-инвалиды, то есть дети с ограниченной возможностью, дети, оставшиеся без попечения родителей и, естественно, дети погибших сотрудников. В рамках благотворительной акции «Дари улыбку ко Дню защиты детей» каждой семье, которую курирует аппарат, уполномоченный по правам ребенка, преподнесли подарки в зависимости от нужд. Хади Бекбузарова, Адам Далаков, Новости 24.
Ну а вот что конкретно можно сказать о демографической ситуации в Ингушетии. За 5 месяцев этого года в регионе на свет появились более 303 тысяч даже детей. Об этом сообщает государственная служба ЗАГС по Ингушетии. Большинство из них мальчики, чуть меньше количество девочек. О приросте населения подробно Залина Магушкова. На 14 детей больше родилось в Ингушетии за первые 5 месяцев этого года в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. Актов о смерти, кстати, тоже стало на 47 записей меньше. С января по май отделами ЗАГС Республики составлено 3179 записей актов о рождении, из которых 1645 мальчиков и 1537 девочек. В том числе зафиксировано 27 случаев рождения близнецов. Больше всего записи актов о рождении составляются отделом ЗАГС города Назрань и Назрановского района. В этом отделе у нас всегда и в общем и записей больше, и в том числе о рождении именно в Назрановском отделе ЗАГС. Что же касается выбора имени новорожденному, то родители по-прежнему отдают предпочтение именам Мухаммад, Умар, Ибрагим, Хадиджа, Айша, Амина. Среди редких имен у нас такие имена, как Рабибула, Лали, Нейла. 755 детей родились третьими по счету в семье, а вот четвертыми и последующими детьми стали аж 1245 новорожденных. Нередкие случаи, когда в ингушских семьях появляется 9-й, а то и 10-й ребенок. Так, в апреле этого года ЗАГСом был зарегистрирован 12-й ребенок в семье. Ингушетия всегда была богата многодетными семьями. Впрочем, люди – это главное богатство страны, так считает президент страны. Еще в своем послании к Федеральному собранию Владимир Путин уделил особое внимание демографической политике. В 2017 году, например, численность населения в трудоспособном возрасте сократилась почти на 1 миллион. В ближайшие годы такая тенденция к сокращению сохранится, что может стать серьезным ограничением для экономического роста. Трудовых ресурсов просто нет. Необходимо ответить на эти вызовы и в предстоящее десятилетие обеспечить устойчивый естественный рост численности населения России. Наша демографическая политика доказала свою результативность, и мы продолжили, расширили ее. Благодаря социальным программам удалось достичь демографического роста, в том числе программам материнского капитала и выплаты при рождении первенца. Так, в Ингушетии с января по май родилось 514 первенцев, которые и обеспечили своих родителей социальными выплатами. Ребенок должен родиться с 1 января 2018 года. И среднедушевой доход семьи не должен превышать 1,5-кратную величину прожиточного минимума трудоспособного населения. Именно за счет поддержки семьи, материнства и детства удалось переломить негативные демографические тенденции. Поддержка заключается не только в детских ежемесячных выплатах, но и в обеспечении детскими садами и даже отдыха. Организована, проведена в 2017 году летняя оздоровительная кампания. В проведении ее приняли участие 4 республиканских лагеря. Это, значит, детский оздоровительный лагерь Эрди, Комарова, Нефтяник и лагерь курорта Ингушетии. В указанных лагерях за лето отдохнуло и оздоровилось 4000 детей и подростков. В первоочередном порядке путевки в детские лагеря предоставлялись детям, находящимся в трудной жизненной ситуации, в том числе детям-инвалидам и детям из малоимущих и неполных семей. Кроме того, в стране реализуется программа по улучшению жилищных условий с помощью льготной ипотеки и запускается программа обновления детских поликлиник и поликлинических отделений в больницах. Залина Магушкова, Ахмед Горбаков, Новости 24. Детство без границ – это, знаешь, когда способен на все. Нет преград, любое интересное дело по плечу. К примеру, Хасан Мурзабеков точно знает, что сегодняшнее увлечение роботами завтра должно напрямую повлиять на экологическую ситуацию в регионе. Он расскажет, как. А вот Жасмина Цычуева, несмотря на свой недуг, ведет активный творческий образ жизни. Играет на фортепиано, рисует, пишет стихи и намерена стать общественным деятелем. Репортаж Жаридат Халухоевой.
Найти нужный винтель и правильно соединить детали, чтобы в итоге получился робот. Эти нехитрые действия только кажутся пустяковыми. На деле целая работа, требующая ловкости рук, внимания и логики. Робототехника, 3D и авиамоделирование, электроника и схемотехника. Для кого-то это может и непонятный набор слов. А для Хасана Мурзабекова любимое дело, которому он пристрастился в Центре инновационного творчества. Пройдя азы конструирования, мальчик точно знает, создать робота недостаточно, главное его правильно запрограммировать. Возникает много трудностей, потому что если что-то неправильно, то робот уже начинает не то делать. Конструировать Хасан начал год назад. За это время он научился собирать не только базовую тележку, но и робота, змея, перевозчика или слона. Конечно, не без помощи инструкций и учителей. Как признается мальчик, занятие робототехникой для него не просто хобби. Каждый раз, когда собранный им робот уже запрограммированно выполняет даже самые простые действия, он ощущает, что становится на шаг ближе к тому, чтобы в будущем создать нечто большое и ценное. Робота, который будет очищать пруды, например, от грязи, или сделать свой проект какой-то. Достаточно крутого робота, чтобы он приносил пользу и выглядел круто. Он уверен, что умная машина, которую он смоделирует, непременно станет одной из лучших в своем роде. Ведь первые результаты кропотливой работы уже есть. А в этих звучных аккордах словно сама исповедь. Из-за проблем со здоровьем 16-летней Жасмине трудно ходить. И хотя отсутствие бедренных суставов не позволяет ей нормально передвигаться, это не останавливает ее на пути к саморазвитию. Изначально нам подарили пианино. Потом наш директор, как, собственно, привел нам учителя. Набирались ученики, желающие. Я попробовала. Игра на пианино не единственное, чем увлекается Жасмина. Она также открыла для себя мир поэзии и рисования. В личном дневнике уже более 50 стихотворений, а альбом для рисования начинает играть всеми цветами красок. Ее увлечения не заканчиваются на изображении розовых закатов на фоне зеленеющих деревьев и луны в отражении ночного моря. Эта скромная, но полная амбиция девушка тоже занимается робототехникой. И хотя сейчас она изучает только азы, Жасмина уже успела поучаствовать в региональном соревновании и тоже мечтает создать своего робота. Если мы продолжим заниматься, если что-нибудь из этого получится, то я сделаю для себя личного помощника. И вот каким он будет? Он будет выполнять все мои задания. Он будет помогать мне по дому, желательно в домашней работе. В будущем она хочет стать общественным деятелем и активно участвовать в жизни своей республики. И, как признается девушка, первый и важный шаг для достижения этой цели – самому не ставить перед собой никаких рамок. И тогда обязательно все получится. Жарайда Атхалухоева, Мербек Межоев, Халаш Гойгов, Новости 24. Троицкий детский дом-интернат сегодня был полон гостей. Поздравить детишек с долгожданным праздником приехали студенты медколледжа, артисты ингушской эстрады, сотрудники управления Федеральной службы судебных приставов по Ингушетии. Зелимхан Калоев расскажет. Особое внимание особенным детям. День защиты детей для воспитанников дома-интернат – один из тех праздников, которые ребята каждый раз ждут с трепетом. Ведь частичка внимания для них – это море позитивных эмоций. Вот и медколледж имени Асия Тутаевой решил подарить этим ребятам праздник. Целый автобус, наполненный подарками, которые привезли студенты, не оставил детей равнодушными. Восторженные взгляды и улыбки ребят – живое тому подтверждение. Классный глаз. Многие из этих студентов здесь впервые. К примеру, Фариза Хаутиева эту встречу ждала давно. И стать медиком она решила только для того, чтобы помогать людям, а в частности, нуждающимся детям. Я, честно говоря, очень довольна. Мне очень нравится. И мне кажется, что в дальнейшем я буду посещать такие места почаще. Потому что делать приятно детям, в первую очередь, это самое главное. Студенты медицинского колледжа часто посещают интернат. Они хоть с каждым годом и меняются, но традиции остаются неизменными. В этот день гостей тут становится особенно много. После одного знакомства с этими людьми навещать их хочется снова и снова. Я впервые посетила дом-интернат. Здесь я получила много эмоций. И тут я приобрела много друзей.
Я буду посещать дом-интернат все чаще, будем приезжать сюда, радовать детей и радоваться их здоровью сами. Не успевают дети порадоваться гостям в белых халатах, как тут же на сцене появляются артисты ингушской эстрады. Удержаться от зажигательных ритм музыки многим трудно, даже тем, кого болезнь приковала к постели. Не мешает наслаждаться этой праздничной атмосферой. в концертной программе солисты был ансамбль Магаз, да, гитар берешь, чах, дел до гвоздваха, до цар, могешь дуать, что мы дишь. И в реабилитационном центре устроить скачак, цеги ханто и такой Магаз, и реабилитационный центр, цеги выступать, до гвоздваха бери. В детском доме-интернат воспитываются порядка 20 человек с различными диагнозами, начиная с ДЦП и тяжелой умственной отсталости и заканчивая синдромом Дауна. Малика Яндеева уже со многими сдружилась и просто счастлива, что им удалось организовать такой праздник. Привезли ребятам самые различные подарки. Это и футбольные мячи, одежда, фрукты, сладости и даже бытовая химия. Вот уже более 10 лет медколледж оказывает внимание особенным детям, поэтому многих здесь узнают сразу. Они нас уже встречают, они некоторые по имена наши запоминают. Даже сегодня, вот в прошлом году был один юноша наш, студент. Они сегодня говорят, почему Ахмед не приехал. То есть настолько вот мы сблизились с ними. Конечно, эмоции, это даже слов нет. Но на этом сюрпризы не закончились. Поздравить детей приехали и сотрудники Управления Федеральной службы судебных приставов по Ингушетии. Но их встречают не как гостей, а как настоящих членов семьи, которые также вот уже несколько лет подряд сотрудничают с интернатом. С 2011 года патронирует Управление Федеральной службы судебных приставов данный дом-интернат для детей-инвалидов. Питаю безмерное уважение людям, которые сегодня заняты тем, что ухаживают за такой категорией больных. Просто нет слов. Это праздник всех детей на свете, в том числе и наших детей. Мы их не обделяем ничем. Мы стараемся, и мы, и приходящие гости, приезжающие, стараются им угодить чем-то, то ли подарками, то ли сладостями всякими, игрушками. Поэтому для наших детей очень значимо вот это вот посещение наших детей. Поэтому сегодня у нас очень много гостей. Мне хотелось бы, пользуясь случаем, поздравить всех наших детей с этим всемирным праздником День защиты, пожелать им счастья, мирного неба над головой. Вот так весело и беззаботно отмечают День защиты детей воспитанники детского дома-интернат из года в год. Но гостям тут рады в любой день, ведь даже капля внимания для этих ребят уже большой праздник. Зелимхан Калоев, Майрбек Межоев, Новости 24. В Центре культурного развития прошло награждение победителей республиканского конкурса юных исполнителей. А в Республиканском народном доме творчества устроили концерт для особенных детей. Дана Плиева расскажет. Яркая живая мелодия изящной скрипки, быстрые движения клавиш на фортепиано, различное звучание инструментов и жанров музыки окутывает зал Центра культурного развития веселой и торжественной атмосферой. Дарят ее юные исполнители, учащиеся студии искусств города Назрань, у которых каждое 1 июня проходит отчетный концерт. Но сегодня здесь решили наградить победителей республиканского конкурса юных исполнителей. Конкурс, проходивший в стенах студии искусств, собрал около 70 юных талантов из различных школ республики. Ребята состязались на различных видах музыкальных инструментов. И единственное, у кого не было конкурентов, оказался саксофон. Играет на нем Саид Магомедбеков. Сначала моя сестра хотела играть на нем, а потом у нее зуб не вылезал, и мне его отдали на ПК. И мне понравилось играть с тех пор. Играя на саксофоне всего год, Саид Магомед уже стал лауреатом многих конкурсов. По словам его преподавателя Александра Аристова, у мальчиков большое будущее. Буквально по сольфеджио сразу понял, как самый лучший ученик у нас по сольфеджио. В школе он отличник. Ну, я считаю, что для Ингушетии это подарок судьбы, как говорится. Мы будем его развивать. Кроме победителей в конкурсе приняли участие и самые маленькие исполнители, которые не прочь рассказать, чему научились в студии искусств. Кузнечика играть, польку играть и
Это еще компарситы. Конкурс юных исполнителей в стенах студии искусств проводится каждый год со дня становления Ингушетии. Организатором его является Министерство культуры и архивного дела Ингушетии. Потому и наградить победителей и отметить их таланты приехала министр культуры Марит Газдеева. Мне бы очень хотелось, чтобы вы, наша надежда нашей культуре, посвятили себя именно служению искусству, служению культуре. Потому что то, что я сейчас видела, меня обнадеживает. Огромное спасибо вам за талант, вашим родителям, за то, что они вас поддерживают. И прежде всего педагогам, которые вкладывают в вас огромное количество труда. Спасибо вам всем. Этот день – это детский праздник, когда всех детей поздравляют. А музыканты, артисты – это такие люди, для которых уже праздник вообще выступить. То есть наши дети с большим удовольствием выступают, показывают свое творчество своим ровесникам и, естественно, родителям, которые приходят, поддерживают своих детей. В реабилитационном центре Республиканский дом народного творчества провел праздничный концерт ко Дню защиты детей. В мероприятии приняли участие танцевальный ансамбль «Асса» и народные артисты Ингушетии. Выступив с зажигательными танцевальными номерами и веселыми песнями, творческие коллективы порадовали всех ребят. Частые гости в этом центре. Ежегодно выезжаем к детишкам и даем свои программы, концертные программы, дарим подарки нашим детишкам с пожеланиями добрейшего здоровья, быстрейшего здоровья. А вот школа-гимназии «Марем» решила порадовать детишек особым образом. Первым днем открытия летнего лагеря. Здесь будут веселиться, радоваться и проводить свой досуг 165 детей из Магаса. Детский лагерь «Магас» для учеников из 6 и 8 классов наконец-то открыл свои двери спустя 3 года. Многие из ребят здесь впервые. Если честно, я была немножко удивлена, но мне очень все нравится, у меня буря эмоций, очень веселых. Я хочу заниматься с ракетками, шахматы играть. Еще я хочу с обручами, с ракетками. Много чего хочу играть. Здесь, как и в любом лагере, насыщенная развлекательная программа, которая состоит из конкурсов, танцев и соревнований. В школьной столовой уже вовсю готовится к приходу маленьких гостей. Как признаются повара, каждый день обещает радовать ребят новыми блюдами. Котлеты, тефтели, потом фрикадельки с утра, голубцы у нас, рыба тушеная, салаты каждый день свежие. Все, и фрукты, и бананы, яблочки, апельсинчики, конфеты, все, и печенье будет у нас, все хорошо будет, да. Международный день защиты детей – это не только веселый праздник для них самих. В первую очередь, это напоминание обществу о необходимости защищать права ребенка, чтобы все дети росли счастливыми, учились, занимались любимым делом и в будущем стали замечательными гражданами своей страны. Дана Плиева, Хамзат Халухоев, Новости 24. В спортивном клубе «Ади Ахмат» уже 4-й год подряд проходит республиканский турнир по шахматам среди детей до 13 лет включительно. В традиционных состязаниях и в этот раз приняли участие около 40 юных шахматистов, которые провели 7 туров по швейцарской системе «Быстрые шахматы». То, что ограничения, некоторые люди, может, не поняли, почему именно 2006 годом. Просто детей уже очень приятно, что их стало очень много на детских турнирах. И мы такие деления делаем. Первая цель – это чтобы все-таки слишком маленькие не игрались со слишком взрослыми. А вторая цель – это то, что их стало очень много, поэтому такие деления уже необходимы. Самым серьезным соперником для участников оказался Эмин Аушев, который в свои 11 лет стал 3-м на первенстве СКФО по шахматам, после чего достойно выступил на чемпионате России. Большой опыт, накопленный в свои юные годы, позволили ему одержать заслуженное первое место, набрав рекордные 7 баллов из 7 туров. Некоторые хотят добиться цели, определенной. А ты? Я тоже пытаюсь добиться цели. Какой? По крайней мере, стать претендентом на звание чемпиона мира. Он предпочитал сидеть на лужайке и любоваться цветами. За суматошной жизнью Фердинанда, самого добродушного быка на свете, сегодня наблюдали сотни пар глаз. Дети из малоимущих семей и сироты сегодня побывали в кинотеатре «Дружба». Организатор просмотра Мэрия Назрани. Зарема Ивлоева сейчас поделится. Ты сможешь, ты сможешь. Эй, Глаба, расслабься.
История о необычном бычке Фердинанде захватила маленького зрителя с первых минут. Главный герой любит лежать под деревом и наслаждаться природой. Однако у людей на его счет совсем другие планы. Породистый и крупный бычок идеально подходит для корриды. Но Фердинанд не готов к такому повороту судьбы. Спасением бычка становится маленькая девочка. Многие сидящие в зале пришли в кино впервые. Смотреть яркий мультфильм на большом экране детям очень понравилось. Бабушка Марем привела с собой 6 внуков. Этим ребятам такой выход запомнится надолго. Таган сон берет хоз дадли, уашан дагдиха дал еха дал хоз мяш дал долчем. Что такое День защиты детей, ребята не совсем понимают, зато очень рады приходу лета. Здесь, как в школе, за опоздание не ругают, а наоборот угощают сладостями. Поздравляю всех детей с праздником, что не надо ходить в школу, каникулы. Я желаю всем хорошо отдохнуть. Эта акция ко Дню защиты детей организована администрацией города. Собрать удалось более сотни детей. Акцент делали на малоимущих семьях и особенных детях. Ведь для них это не просто поход в кино, а эмоциональная реабилитация. Эта акция проводится ежегодно. 1 июня мы отмечаем День защиты детей. Приглашаем всех детей без исключения. Устраиваем разного рода мероприятия. Сегодня они будут смотреть мультфильм. Им раздадут сладкие подарки, призы. А после мультфильма можно порезвиться на игровой площадке. Дети делятся впечатлениями, рассказывают друг другу о любимых героях и надеются, что их пригласят вновь. Мне понравился мультик. Я еще сюда приду на другое кино. Я люблю играть с детьми. Зарема Ивлоева, Гапур Чахкиев, Новости 24. Ну а теперь главные спортивные новости. В Сунжинском районе Ингушетии сегодня стартовал международный турнир по парашютному спорту на точность приземления. Несмотря на пасмурную погоду, стадион имени Дьякова с утра стал центром притяжения более 40 любителей и профессионалов парашютного спорта со всего мира. Своими глазами увидеть захватывающие прыжки с самолета собрались сотни зрителей. Организатором турнира выступил Минспорт Ингушетии. На торжественную церемонию открытия прибыл глава республики Юнусбек Евкуров. Репортаж Микаила Тангиева. С гимна Российской Федерации открываются соревнования по парашютному спорту на точность приземления среди мужчин и женщин, юниоров и юниорок. На стадионе города Сунжи собрались лучшие парашютисты со всей России, а также ближнего и дальнего зарубежья. Первым поприветствовал участников глава Республики Ингушетия Юнусбек Евкуров. Я рад снова видеть наших гостей, и те, которые уже были здесь, и новых гостей в нашей гостеприимной земле. Данное соревнование приурочено к празднованию 26-й годовщины со дня образования республики, которую мы празднуем буквально на днях. После официального открытия спортсмены делают последние приготовления перед тем, как приступить к прыжкам. В числе остальных участников сегодня здесь присутствует и команда парашютистов из Болгарии. Спортсмены приехали сюда в составе 4 человек. Они впервые в Ингушетии и с радостью поделились своими впечатлениями от нашей республики. Мы пришли, чтобы увидеть Ингушетию. Для меня это давно интересно, чтобы увидеть это людей. Мне очень понравилось вчера и город, мы там немножко погуляли. И другое, у нас этот год чемпионат мира в августе. И для нас важно, чтобы посмотреть больше соревнований, чтобы опыт другие стран увидеть и так. А и мне всегда, когда в России, мне всегда приятно. Спустя время в небе над Сунжи показался самолет с первой группой парашютистов. Их задача состоит в том, чтобы с высоты 1000 метров упасть прямо в центр стадиона на место приземления. Пока что это тренировочные и тестовые прыжки. Одним из тех, кто уже с первой попытки показал хорошие результаты, стал парашютист из Москвы, представляющий Центральный спортивный клуб «Армия».
1 сантиметр. Вот вы совершили первый тренировочный прыжок. Скажите, оцените его, пожалуйста, как вам было? Удовлетворительно, скажем. Можно было бы лучше, но все хорошо. А погода как позволяет? Погода отличная, да. Погода прекрасная. Небо Ингушетии нас встречает очередной раз. Спасибо за гостеприимство вам. Судьи работают, все организовано. Я думаю, что за день, за полтора мы отработаем всю программу. Турнир проходит по правилам фойе, как того требует международный регламент. Главный судья турнира отметил, что особенностью этих соревнований является то, что они проходят в черте города, и это придает турниру больший интерес. Он также поделился некоторыми подробностями проведения состязания. В программе соревнований у нас будут 5 обязательных туров, где спортсмены, показывая результат в каждом прыжке, будет суммироваться, и по сумме всех 5 прыжков будет определяться сильнейшая группа, которая будет в дальнейшем совершать полуфинальный и финальный прыжок на точность приземления. Ингушетия уже 7-й раз принимает у себя этот международный турнир. Впервые он прошел в 2012 году, и его организатором выступило Министерство по физической культуре и спорту. Как и на прошлых соревнованиях, в этом году организаторы преследуют цель популяризировать этот экстремальный вид спорта в нашем регионе. С каждым годом участников все больше. Мы в последние годы развиваем не только силовые виды спорта, развиваем такие виды, как альпинизм и парашютный спорт. Есть у нас и своя команда. В этом году глава республики нам сделал хороший подарок, купил и подарил нам свой борт. И с этого года мы будем проводить свои учебные тренировочные сборы здесь на территории республики и будем обучать наших парашютистов здесь на территории республики. В первый день соревнований участникам нужно набрать как можно больше очков, так как уже завтра начнутся финальные прыжки, на которых определится новый чемпион Ингушетии в этом зрелищном виде спорта. Микаил Тангиев, Рамзан Миржоев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.